Факультет экономики и менеджмента Международного гуманитарного университета основан в 2004 году. В настоящее время Факультет экономики и менеджмента является одним из ведущих центров просвещения, науки и культуры Украины. Факультет следует лучшим университетским традициям, фундаментальное образование, поиск научной истины. Служение общечеловеческим идеалам свободы, справедливости, добра и красоты. Сегодня в структуре факультета экономики и менеджмента Международного гуманитарного университета находятся две кафедры, которые готовят студентов по восьми специальностям. На кафедрах работают более 35 преподавателей, кандидатов и докторов наук. На факультете учатся около тысячи студентов, которым по завершению обучения выдают диплом государственного образца. Факультет экономики и менеджмента Международного гуманитарного университета – это двухуровневая система образования «Бакалавр-магистр», открывающая студентам двери европейских вузов. Факультет поддерживает со многими зарубежными университетами широкие связи по обмену студентами. Факультет экономики и менеджмента является сторонником сочетания специальностей, общепринятого в ведущих центрах мировой высшей школы. Факультет готовит специалистов в области экономики предприятия, управления проектами, менеджмента организаций, бизнес-администрирования, административного менеджмента, менеджмента внешнеэкономической деятельности, международного бизнеса, международных экономических отношений. Это дает возможность студентам получить элитное современное образование и быть конкурентоспособным на мировом рынке труда. Глубокое изучение одного или нескольких иностранных языков позволяет студентам наряду с основной специальностью получить квалификацию дипломированного переводчика. Факультет экономики и менеджмента Международного гуманитарного университета – это неограниченные возможности выбора дополнительного образования. В рамках высшей школы менеджмента успешно функционируют курсы таможенных брокеров, а также новые технологии в туризме. Для обучения на факультете экономики и менеджмента характерно сочетание фундаментальной подготовки с узкой практической специализацией. Одной из важнейших особенностей учебного процесса на факультете является соединение обучения с ведением самостоятельной научной деятельности, направление которой выбирают сами студенты. Работа в научных кружках, студенческих обществах, участие в конференциях, занятия в специализированных семинарах позволяют студентам сделать собственный выбор. Многие студенческие работы печатаются в научных журналах и сборниках. Факультет экономики и менеджмента Международного гуманитарного университета независимо формирует гибкие учебные программы, определяет пути совершенствования университетского образования. Факультет эффективно использует опыт лучших университетов мира в подготовке высококвалифицированных специалистов. Лучшие студенты факультета проходят учебную и преддипломную практику в зарубежных компаниях. Благодаря этому студенты четвертых и пятых курсов уже трудоустроены по своей специальности. Факультет экономики и менеджмента Международного гуманитарного университета – это динамично развивающийся современный факультет. При обучении активно используются новейшие компьютерные классы и специализированные лаборатории, интерактивные доски и мультимедийные технические средства. Факультет экономики и менеджмента гарантирует высокое качество образования также за счет возможности студентов пользоваться новейшей литературой, актуальными национальными и зарубежными изданиями на русском, украинском и иностранных языках в библиотеке Международного гуманитарного университета. Факультет экономики и менеджмента активно сотрудничает с Британским советом, расположенным в здании Международного гуманитарного университета. Британский совет является центром популяризации британской культуры на юге Украины. Благодаря этому сотрудничеству студенты Факультета экономики и менеджмента могут использовать библиотечные фонды Британского совета, постоянно пополняющиеся новейшей литературой и периодическими изданиями на английском языке. Студенты факультета получают свободный доступ к наиболее полным международным электронным базам данных фондом эксклюзивных видеоматериалов. На факультете экономики и менеджмента между преподавателями и студентами сложились доброжелательные демократические отношения. Каждого студента курирует преподаватель факультета, который постоянно информирует родителей об уровне успеваемости их ребенка, посещаемости им занятий и других важных вопросах обучения. Для студентов факультета предусмотрены занятия физической культурой и спортом. Желающие могут эти занятия продолжить факультативно в спортивных секциях и оздоровительных группах. На факультете проводятся спортивные соревнования, футбольные турниры, спартакиады. Студенты факультета ежегодно принимают участие в зимнем горнолыжном фестивале и майском межвузовском студенческом фестивале. На факультете создан сильный профессиональный союз студентов, который проводит праздничные мероприятия, конкурсы, организует тематические дискотеки, экскурсии, участвует в деятельности молодежных организаций. Ярко и необычно проходят университетские и межвузовские конкурсы красоты. Факультет экономики и менеджмента достойно представляют самые красивые студентки. Победительницей конкурса красоты Мисс Украина 2010 стала студентка Факультета экономики и менеджмента Екатерина Захарченко. Студенты факультета демонстрируют свои таланты на таких традиционных праздниках, как День факультета, День студента, Концерт Клуба веселых и находчивых, Арт-выставка и других студенческих мероприятиях. Лучшие студенты поощряются и являются гордостью факультета. Студенты обществ организовывают интересные встречи, выставки, экскурсии, зарубежные поездки, развивают международное сотрудничество со студентами зарубежных университетов. Занятия на факультете экономики и менеджмента проводятся в современных аудиториях в новом здании, которое удобно расположено в центре Одессы на пятой станции Большого Фонтана, недалеко от единственной в Украине церкви святой Татьяны, покровительницы студентов. Факультет имеет уютную внутреннюю парковую территорию. Иногородние студенты проживают в двухместных комфортабельных номерах со всеми удобствами. Сегодня факультет экономики и менеджмента разрабатывает большие проекты, предусматривающие налаживание новых научных и бизнес-контактов. Факультет экономики и менеджмента Международного гуманитарного университета ⁇ это команда профессиональных единомышленников, которых объединяет общая идея ⁇ сделать факультет одним из лучших в регионе и в Украине в целом. Цель преподавателей Факультета экономики и менеджмента Международного гуманитарного университета ⁇ подготовить и воспитать высококвалифицированных и мыслящих специалистов, способных войти в интеллектуальную мировую элиту. Факультет экономики и менеджмента Международного гуманитарного университета ⁇ это подготовка специалистов международного уровня.